Всем привет, дорогие друзья, с вами Вика, и сегодня я покажу, как построить настоящий камин в Майнкрафте. Для этого нам понадобится кирпич, потом кирпичная плита, кирпичные ступеньки, острый и огниво. Потом, можно построить сначала стену, чтобы было понятнее и покрасивее. Так, строим стену. Здесь вот мы ломаем здесь вот так 2 блока, ставим камень, здесь мы ставим кирпич и сюда кирпич, потом кирпичные ступеньки мы ставим вот так, чтобы они смотрели в бок, вот, и сюда. Здесь закрываем так и поджигаем. Вот видите, у нас уже готов, можно сказать, камин, похож на настоящий. Так, его можно как-нибудь украсить. Можно взять, допустим, это мы сюда положим. Можно взять цветочный горшок и, допустим, я взяла синюю орхидею. Так, потом, если это у вас камин и будет Новый год, можно взять и повесить, типа космоски будут. Только я забыла взять верстак. Сейчас мы поставим сюда верстак. И возьмем желтый, так как у нас было. Рамки мы можем повесить в таком порядке. Можно как хотите. Можете здесь вот не ставить, так как, короче, как хотите. Пускай будет, допустим, так. Рамка нам уже не понадобится. Носки. Берем носки. Вот. Это будут кожаные ботики розовые. Потом красные. Лаймовые. И желтые. И сейчас мы будем их ставить в рамку. Допустим, сюда такой, сюда такой, сюда такой и сюда такой. Вот видите, у нас получился новогодний такой типа как каминчик. Если у вас не Новый год и не зима, можно убрать их. И пускай будет просто цветок стоять, или можно еще какие-нибудь голову повесить. Короче, вот такой получился камин. Кому понравился камин, ставим лайки, подписываемся на канал. Всем удачи, всем пока!